Отлетел в сторону. Ну нахуй. Там за две несется такая. Короче, вот такая борода. Сейчас, короче, приедем еще в гараж и включимся. Там Юрец еще стоит, ждет. Сделаю мини-обзор на ЗАЗ Шанс. О, это вообще сильная машина. Сейчас посмотрим, все будет ровно. Кого мы видим? Кого мы видим? Здорово, пацаны! Чё, как дела? А вы чё, топите? Вы стоите прямо, как говно летит на вас. А вы куда? В гараж. До гаража. Топить будем. Давай. Вот мы в гаражах, короче. Вот это помойка, вон, видите, там сидит, смотрите. Шанс доехать до дома. Шанс доехать до дома. Вон, сейчас там Тёма, наверное, едет на Супер Ауди. Да? Надо тоже обзор, кстати, запилить на нее. Дай каскада. Здорово. Такой вот ЗАЗ Шанс 1.3 мотор. Жесткая машина, конечно, честно, очень жесткая. В плане того, что она вообще не стоит своих денег. Ну, это мое, конечно, личное мнение. Человек брал ее как типа перепродать, в итоге намучился с ним вдоль и поперек. Все бешеных денег стоит. Это еще неудачный мотор 1.3, их никто не любит. Он 11-го года. Конца? Вот, с конца так как раз. Бля, сиденья жесткие, конечно. Сиденья жесткие. Че? О, коробка жестковатая надо. Давайте заведем. Ручник работает. Ручник. Подъемники стоят здесь. Передние. Корректор фар какой-то. Кондей, кстати, есть, да. Рабочий, нет? Конечно. Заправить надо. Заправить, ну это стандартно. Здесь управление вон, фарами в этом ЗАЗе, Шансе. Чек не горит. Чек не горит, да. Ну брейк не горит. А, это ручник, наверное, да? Сам ты ручник. Ну чё, так я не знаю, помойка. 1050-60 машины стоят денег, но не больше. Да? Только из-за мотора. Как ты думаешь, Если стоит взял, он? конечно. Если бы здесь стоял 1.5 или 1.4, было бы уже совсем другой вклад. Ну, 150. Здесь тахометра нет, я смотрю, показываю. Гонка, бля. А, да, снять, показать. Оп.
ботинку дернуть. А что это так? Запасная катушка. А что так? Проверяю. Как работает, слышишь, шепчет. Да. А сколько в нем сил? 70 лошадок. Не, ну конечно, в плане походовки он по-любому получше Жигулей. Это как ни крути, он помягче идет, плюс гидруха стоит уже, плюс кондей есть. Ну жопа вот эта ущербная. Она очень ущербная. Какая идеальная. Идеально, да? Ну багажник что здесь такой? Можно поднагрузить что-нибудь. А там по запаска там, да, снизу? Да. А бак сбоку, да, получается? Снизу тоже. Под сиденьем туда. Зато можно снять колесо, вот если снять одну эту гайку центральную, то снимешь колесо сразу же вместе с барабаном. Система. Зачем это? Чтобы солдат в поле с помощью одной отвертки и молотка смог починить этот автомобиль. Ну, такой вот автомобиль, короче, он маленько с перебоями работает. Ну, это, я думаю, все ЗАЗы так работают. Что в планах, в общем, быстро расскажу, вкратце. Убираю сзади домики с подстоек, ну, эти проставки. Пускаю, более-менее ровно становится. Пилю пружины в круг, чуть ниже делаю. Не совсем будет низко, чтобы вообще вниз. Такая, предел. Потом убираю рыжики, быстренько подкрашиваю. Салон, чистка. Полирну кузов сам просто от руки. Замена бампера. Сейчас зад затонированный. Я его растонирую полностью. Сзади спойлер не убираю. Снимаю вот эти ветродуйки. Ну и в принципе, как бы хочу просто довести ее до стандарта. Стенд стандарт. Вот. Ну, замену УДР бампера сделаю и быстро ее выставлять на продажу, на обмен. Не знаю, хочу что-нибудь заднеприводное к весне, летом где-нибудь покататься, поучаствовать по возможности. Вот. И есть планы тоже на гараж маленько. Что вечерами здесь с пацанами что-нибудь с машинами, мясо пожарить где-нибудь здесь, мангальчик соорудить. Сейчас, конечно, все это у нас слякоть, сами понимаете, весна начинается. На, снимай. Конкурентный тип. Давай контроль. Что ты делал, как хотел? На, Мир. Делаем в теме на гараже, здесь получше, место побольше, он там печь делает. Пацаны на синеве. Здесь заряжается аккумулятор, все дела, короче. Сейчас минус, наверное, сантиметров так 5 будет. Вот здесь вот просто пиу, вниз ушла. В общем. Мы не кочегары и не плотники. У тебя чай есть? И чай есть. Попозже включимся. Вот она, почему Миха чихает. Пропуск зажигания 4, первый, датчик положения коленвала, вот, Ну. третий цилиндр, второй, все пропуски или катушка может быть, Вообще жесть, Мир. пропуски, Вообще. датчик детонации. Полный набор, Ну да, надо вообще. удалить, поездить. Вот. Заодно диагностику сделали еще. Да, у него все, там все. Заведи сейчас. Она вообще по-другому еще должна работать, Мир. Ну да. И чек не горит, ёпты. Согласен? Чек не Смотри, горит. сразу же, неисправность цепи, нагреватель, датчик кислорода, ёпта. Газа? Ой, А, так можно посмотреть, подожди, видишь.
Конечно, пердит пробку, пропускает по-любому. Ничего не видит никто. Че она? А, вот пошло. О, Ну, нахуй, это все красное. Ебутся вообще конкретно оборот, нет? Обороты. Посмотри по ошибкам, сейчас не появилась новая ошибка. Ну, и льет. Или за лямбда льет ее. Сейчас, нахуй. вроде такая. Да, я сброшу. Значит, опять сразу будет. За лямбда ее просто заливает, нахуй лямбду поменять. Либо отключить попробовать. Давай отключим. Как она работает будет. Давай. Да, вон видишь, как она ебашит. Вообще Давай. пизда, вон там. Так, ну где здесь лямбда? Ну вот без нее все равно более зеленый. Короче, прилип на замену лямбды. Снялась. Жопу. Видите, хоть поровнее стало. Все завтра уже. Это уже темно, ни хрена не видно. мы ничего не сняли то, что мы делали, потому что я не умею рассказать. Не, ну посмотрим, может сегодня там еще и снят. Посмотрю, короче, домой. Все, в общем, до новых встреч.